Калинина Инга посвящается отцу. Говорят, стихи покажут душу, раскроют сердце, очи отворят. Они не лгут и не перечат, они расскажут то, о чем молчат. Я расскажу, насколько больно и сколько правды, муки, долго. Держу в себе уж много лет. Зима, рассвет, 6:22. Звонок, будильник. Боль в груди. Слеза упала первая за час. Ни слова больше. Смерть забрала отца. А дальше все как будто в пелене. Машина, утро, люди, свет. Все стоят, как куклы у гроба. И возлагают цветы к ногам отца. Холодный воздух, мерзлая земля, закрытая крышкой гроба, которую не откроют больше никогда. Вся боль со мной уж 3 года 3. Что ж было в тот рассветный час? Смерть или начало новой жизни? Может быть, это была судьба? Сегодня исполняется 3 года. 3 года страх, 3 года боль. 3 года я живу одна и плачу лишь на могиле отца. Я посвящаю стих ему. Тому, кто был всегда родным, был добрым, мужественным, честным. И я буду жить законом вопреки. Любить, верить, добро творить. Ради сестры, ради семьи. И говорят, стихи покажут душу. Расскажут то, о чем молчат. Я боль ношу в себе 3 года. И вот теперь я не больна.